Здравствуйте, дорогие слушатели! Снова с вами канал Просто о сложном. Мы продолжаем небольшую линейку видео Просто о сложном, о том, как лучше начать играть на электрогитаре. Снова повторюсь, что я не претендую на право быть каким-то там гитаристом или учителем или что-то. Тут канал не про то, как научиться и именно как переставлять ноты и что-то играть. Тут канал о том, как я с помощью своего опыта пришел к какой-то концепции и как я смог понять, как это легче делать. И я хочу непременно это поделиться с вами. Поэтому, если вы профессиональный гитарист и вы имеете какие-то претензии к этому, пожалуйста, пишите мне в личку. Я не говорю, что я играю, вообще играю как-то хорошо на гитаре. Я на ней не играю хорошо. Я просто для себя, как я выражаюсь, перебираю какие-то ноты. Но, по моему мнению, тот именно путь, как я это делаю и как я пришел к тому, что я могу делать это самостоятельно, а самостоятельно я могу делать это только по той самой причине, что моя работа не позволяет мне постоянно ходить к учителю, что самый верный метод, если найти хорошего учителя, конечно. Этот метод позволяет хоть как-то обучаться самому. И сегодня на нашем канале будет разобран как раз тот эпизод, когда мы соединяем наш комбо-усилитель, про который я рассказывал в прошлом канале. На данный момент это от комбо-усилитель снова от компании Positive Grid. С гитарой. Сегодня у нас гитара Ibanez. Сейчас я почитаю, четко вам скажу какая. Ibanez и Q5 2PB. Я, если честно, даже не заморачивался. Я просто, когда пришел, мне нужна была гитара, маленькая гитара, для того, чтобы можно было ее уместить в чемодан. Это тоже для вас лайфхак. Вот именно эта гитара влазит в большой чемодан. Если вы ее хорошо положите, а я сшил для нее чехол, в чехол, и вокруг в чемодане будут какие-то ваши вещи, она четко влазит, и никто даже не задаст вам вопроса, что у вас в чемодане. Она как простая вещь, она четко влазит, немножко по диагонали, большой чемодан Samsonite, и нормально со мной ездит. Поэтому мне нужно было максимально хорошую гитару для того, чтобы можно было учиться играть, когда я куда-то уезжаю. Я ее немножко, правда, модифицировал. Если посмотрите и знаете, что мне нравятся всякие черепки, я регуляторы заменил вот на такие красивые черепа. Это не оригинальные, не с этой гитары. Это я уже потом устанавливал. Она очень легкая. Сделана там из какой-то березы или что-то. Я сейчас не буду говорить, потому что я не претендую на то, чтобы рекламировать эту гитару или рассказывать что-то о ней такое. Ну, махагония это ее гриф. Гриф очень классный, я ее немножко, единственное, после покупки отдал, мне немножко ее подрегулировали, там почти не надо было ничего делать. У нее устанавливаются нормально струны, как на гитару без головы, как говорят. То есть простые струны устанавливаются, вот здесь они зажимаются, уже так сделаны. И нормально они вот регулируются с помощью бриджа вот здесь. Да, стоит два звукоснимателя. Мне именно вот такого закрытого типа звукосниматели очень нравятся. Мне кажется, они подходят к тому ритму, который я зачастую изучаю эту гитару. Для меня еще была очень большая такая важная вещь в этой гитаре, что она легкая. Ну и эстетика. Когда я зашел и увидел ее в магазине, сказал, это моя гитара. Заверните. Мне она очень понравилась. Может, она не коллекционная, конечно, но она очень легкая, очень компактная, будем так говорить. У меня даже иногда задают вопросы, когда ее видят. Говорят, а это настоящая гитара? Разве такие гитары маленькие бывают? Ну вот, такие гитары маленькие бывают. То есть она там немножко больше кило весит.
Она очень легкая. То есть именно то, что мне надо. Ну, это гитара. Теперь, я не всех призываю пользоваться теми же самыми пикерами или медиаторами. Я всегда пользуюсь медиаторами от моей любимой компании Metallica. Это медиаторы с Хэтфилда, под его патронажем выпускаются. Если вы посмотрите любое видео Металлики, последние и многие видео, он играет только такими медиаторами. В чем мне они нравятся? Очень просто. Конечно, форма у них вот такая вот, они такие маленькие, не маленькие. Ну, там такой вот волк нарисованный, Мэтфит написано там в стиле Металлика, но это для меня было не важно. Важно было то, что они вот здесь вот не скользкие. То есть я могу нормально медиатор держать в пальцах, и мне это очень неудобно. Когда я беру другие, я как-то ощущаю небольшой такой дискомфорт. Это тоже просто о сложном. Выберите свой тип медиаторов. Вот я выбрал свой тип медиаторов, он средний. Он не очень тонкий, но и не очень толстый медиатор. Честно сказать, даже забыл, какая у него толщина, но он medium. То есть я попробовал очень тонкие, для меня они были совсем тонкие и гнулись. И попробовал даже медиатор, попробовал титановый. Это вообще какая-то для меня чушь была какая-то. Ну ладно, купил, попробовал, зато вы не будете покупать, потому что вы смотрите и вы подписаны на канал просто о сложном, который вам рассказывает, что и как лучше делать, чтобы вы меньше тратили и извлекали из своих увлечений или работы больше удовольствия. Даже с такими маленькими вещами, как медиаторы, я экспериментировал и вот пришел, что даже 2 коробки купил. Они, к сожалению, чисто в магазинах не продаются. Я их купил через Amazon в Америке. Но они доставляются в любую страну мира, так что можно было их купить. Теперь следующее, что у нас в обзоре, кроме гитары и комбо-усилителя Positive Grid. Я пока его не включаю, не соединяю, это сделаю при вас. Долгое время я тоже играл и пользовался проводами соединения. И тоже, кстати, от компании Positive Grid, от других компаний. Но провод для меня это провод. Мне хотелось какую-то достаточно такую хорошую беспроводную систему. И поначалу Positive Grid не выпускал никаких беспроводных систем, потому что я давно Positive Grid пользуюсь и экспериментирую. И я решил купить самое-самое такое крутое. Не буду даже вам показывать сейчас их и как ковыряться. Я купил беспроводную систему компании Boss. И вроде бы она вот здесь дома. Она начала у меня играть нормально, играла, я был очень. Но уезжая в командировку, я сразу подумал, слушай, ну возьму я лучше еще с собой кабель. И слава богу, что я это сделал. Как только я переместился в место, где много очень радиоволн, где много очень Bluetooth, где очень много Wi-Fi и так далее, тому подобное, они стали давать такое бешеное искажение. Я ковырялся, смотрел, есть ли у них автонастройка. Неа. Притом, это были не какие-то китайские, это были достаточно дорогая система. Я очень-то разочаровался. Там тренировался и играл, используя провод. Ну, как можно играть, если там постоянно какие-то искажения или вообще терялся сигнал. И когда компания Positive Grid, вот вы видите в руке, стала выпускать вот такие, как я их выражаюсь, свистки, я сказал, я уже от Позитива много чего получил. Ну, купил. И сюрпризов. И усилители там, и так далее. Усилители. А ну-ка я попробую это. Может и это они делают хорошо. Я вам скажу. О чудо. Вот этими вот именно звукоснимателями я пользуюсь, если я не ошибаюсь, в течение 1 года. Ни одного разрыва соединения. Никаких искажений.
ничего, где бы я ни находился. Они работают, потому что они должны работать. Это раз. Второе. Мне очень нравится, потому что гнется. Вот видите? Гнется и гнется. Тоже никаких там искажений, ничего. По эстетике они тоже вроде выглядят и выдержаны в стиле Positive Grid. Единственное, что я сделал, вы увидите, я не стал заморачиваться и запоминать, что вот золотистый это для комбо-усилителя, а черный это для гитары. Я взял тут, нанес две таких точки, что сверху смотрю, я знаю, это для комбо-усилителя. Но это лично мое. Почему еще загнутые мне нравятся, а в некоторых звукоснимателях нету загнутые, надо покупать какой-то удлинитель и так далее и тому подобное. Потому что когда я вставляю в комбо-усилитель, вот посмотрите, это еще куда ни шло, если он вот так вот стоит. Но лучше, конечно, когда он стоит такой загнутый, не зацепишь, не поломаешь ничего. Это раз. Тут есть только одна индикационная лампочка для индикации. Заряжается с помощью кабеля Type-C, который тоже Positive Grid. Я не буду отдельно делать показ этих проводов. Я показывал это в распаковке наушников от Positive Grid. Провода вообще плетеные, они вообще такого высокого класса, что я просто балдею от них. Смотрите, это нормально. Вот мы подсоединили комбо-усилитель. Но многие гитары имеют тоже подсоединение к шнуру или комбо-усилителю, то ли спрятаны, то ли как здесь внизу, что если бы этот свисток бы торчал, то было бы вот что я сейчас покажу. Он вот так торчал и мог бы повредить, если задеть саму гитару или сам сломаться. Здесь же он, смотрите, как хорошо складывается. И когда я хочу тренироваться, я не скажу громким словом репетироваться или что-то там извлекать из гитары, он находится в таком положении, что достаточно трудно, чтобы что-то поломать. Продумано, несомненно. Хорошо, обалденно. Это тоже просто от такой сложной вещи. Не забывайте, чтобы вот эти вот звукосниматели у вас вот таким образом поворачивались. А если не хотите никаких проблем и не очень дорого купить, вы можете купить Positive Grid и вот это, и что-то еще по ссылке, которую я вам дал ниже видео. Я вам не даю никаких, видите, кодов на скидки, потому что эта компания не платила мне за обзоры. Я делаю это от чистого сердца после того, как я долгие время, не недели, не месяцы, а год испытывал их аппаратуру и остался очень-очень довольный. Теперь давайте перейдем к следующему. Я подсоединил гитару и комбо-усилитель. Сам комбо-усилитель я включил кнопкой на обратной стороне. Там есть тоже кнопка подсоединения наушников, кнопка включения, кнопка, как я выражаюсь плохим словом, наверное, спаривания, pair, то есть зажатием ее вы сможете его спаривать с чем? Вы сможете его спаривать с вашим мобильным телефоном. Потому что я вам так скажу, кроме того, что это просто комбо-усилитель, если кому-то достаточно, вы можете даже музыку слушать через него с вашего мобильного телефона, и это будет нормально. Вы можете также с мобильного телефона запускать на него бэкинг-трек и тоже наслаждаться, играя под какой-то бэкинг-трек. Также, когда он включился, вы видите переключение на разные пресеты. Это на всех усилителях. Я вот взял это, потому что его, если честно, легко держать. У него есть зарядка, и у него есть в середине аккумулятор, как у малыша. У первого комбо-усилителя, который большой был у них нету аккумулятора. Сейчас они стали новые выпускать уже снова с аккумуляторами. Ну вот маленькие, вот этот у меня с аккумуляторами. Наушники, естественно, тоже с аккумуляторами. Притом самое интересное, что в комплекте вместе с ними идет высококачественный шел-кабель, который вы можете соединить просто кабелем. Этот комбо-усилитель и вашу гитару. То есть не обязательно покупать эти свистки. Теперь давайте посмотрим, что и почему, я вам как раз говорил, желательно пользоваться именно
Positive Grid. Если вы сейчас соедините, вот она начала мигать, свисток синим. Сейчас я тоже нажму. Везде одинаково, он стал зеленым-зеленым, значит гитара совершенно точно соединилась вместе с комбо-усилителем. Теперь, как вы знаете, если вы просто не соединили его сейчас с телефоном, вот у вас стоит, допустим, Fire, Hot или что-то еще, вы можете переключать и, естественно, пользоваться вот этими пресетами, которые там есть. Ну, там. Так, все это я делаю, видите, в лайв моде. Видите, вот снова я перепутал. Этот должен идти сюда, а этот сюда. Вот о чем я говорил, просто о сложном. Сейчас я переподсоединю. Теперь все правильно. Ну вот и соединил. Теперь они соединились нормально. Ну и... Допустим, один пресет, там какой-то... Или совсем там... То есть вы слышите разницу в том, что выдает этот пресет. То есть вы видите, что даже без подсоединения, как и обычный комбо-усилитель, вы можете на нем играть. То есть вам не обязательно там брать и соединяться с программой. Но сейчас я вам покажу, что дает, когда вы подсоединяетесь к программе. Беру свой телефон. Сейчас я нажимаю сейчас кнопку скачанной программы, и он начинает искать, что у нас находится. Вот он видит, что у меня находится в подсоединении вот этот малыш MySpark Mini. Я просто Connect. Сейчас будем смотреть. Видите? Вот что мне нравится в Positive Grid. У них нету такого, ой, что-то не работает, давай через какие-то костыли. Оно должно работать, и оно работает. И видите, что я вижу? Просто вот даже посмотрите на саму программу. Вроде бы у нас комбо-усилитель такой, а у меня находится совершенно другой усилитель здесь. С кучей регулировок громкости. У меня также находится... Теперь посмотрите, я могу переключить, и переключить у меня там будет уже совершенно другой усилитель. Это для новичков. Для тех, кто давно этим занимается, вы можете даже выключить сейчас это видео, потому что для вас это, наверное, не интересно. А для новичков это интересно будет, наверное. И вы можете отрегулировать, видите, сколько всяких, как я выражаюсь, приблуд, с помощью которых вы можете отрегулировать и сделать все, что хотите, даже с тем, что там загружено. Теперь самое интересное я вам покажу, в чем заключается самое интересное. Самое интересное заключается в том, из простого, что вы можете сейчас, допустим, имея они хотят постоянно что-нибудь, чтобы я скачал, и это бесплатно. Постоянно они хотят, чтобы я что-то там развивалось. Смотрите, hardware, я могу посмотреть, что сейчас находится там. Сейчас у меня вот выставлено только то, что у меня выставлено, да. То есть, и теперь пошли дальше. Это у меня hardware, это он показано, что сейчас у меня находится. И вон у меня даже сейчас лампочка мигает. Я могу выставить, допустим, на hardware у меня сейчас загружено Ender Sandman, на hardware у меня загружен Metallica Enter Sandman, и снова Seek and Destroy, и снова Metallica. Смотрите,
Если сейчас я нажму, он сразу же переключается здесь. Я сейчас сразу же увижу именно тот усилитель, с помощью которого, ну, в основном, играет Metallica. И сразу увижу Andrew Sadler and Clean. Сейчас посмотрим, что это, как этот звук вообще не выглядит, как он звучит, прошу прощения. То есть Clean, значит, это чистый звук будет. То есть вы слышите разницу. И тут же я хочу переключиться и поставить, допустим, тот же самый Andrew Sadman, но уже более жестко. Вот я сыграл, то есть попробовал сыграть, так сказать, Эндера Сандмана уже на более таких с дисторшеном и так далее. И мне не надо было, как видите, подключать какую-то педаль, вы ничего не видите. Мне не надо было подключать каких-то других усилителей, я смог это сделать здесь. Но сейчас вы снова скажете, а где же я ее взял? Я вам снова это покажу. Вот, допустим, мы хотим сыграть что-то, что мы вот, ну, допустим, хотим сыграть. Ну, давайте снова коснемся металлики, я вам покажу. Вот, я сейчас не стал искать, в поиске можно вбить, допустим, металлика. Сейчас мы вобьем металлика. Металлика. И вот он начал искать и нашел все, что связано с металликой, более-менее, да, или с теми группами. Я не ввел даже какую-то песню, я просто ввел. Что интересное происходит? Вы, конечно же, можете наблюдать, сколько людей скачало уже это. Я вот это позиционирую, допустим, металлика, какой-то звук скачан, сейчас я скажу сколько. 3 миллиона 64 тысячи 62 раза. Я сразу делаю вывод. Слушай, парни хорошую вещь какую-то сделали. Но я сомневаюсь, что я делаю. Я беру, нажимаю на кнопку попробовать. Хотя, честно скажу, я еще ее не скачал. Она находится еще сейчас в пробном периоде. Это мне, естественно, надо ждать. Ну, должен быть интернет хороший. Снова беру и пользуюсь. Так, это мое или не мое, я думаю. Так как у меня это не скачано, у меня, естественно, будет мигать красная лампочка, что сейчас я чем-то пользуюсь, что не скачано, что не находится в нем в середине. И я понял, что эта вещь мне подходит. Я смогу с помощью этого пресета тренироваться. Вот смотрите, это совершенно бесплатно. Я нажимаю на кнопку Download. Он мне показывает куда, Metallica, Metal, и показывает кто. Если я очень люблю, что делает этот человек, я, как и в простых сетях, follow. И тогда у меня будет куча людей, что я follow, и откуда, и кто делает хорошие звуки, и я смогу их скачивать. И теперь save. Просто вот. Все. Download Metallica Saxophone. Теперь я иду назад. Могу идти снова в Metallica. Вот он. Найти его, так как я вот в металле. Вот он. Metallica. И потом, когда нажимаю на кнопку,
Я могу его сохранить просто. Save to hardware, сохранить сюда как пресет. И он также сохранится у меня на мобильном телефоне. Я в любой момент смогу его переключать. Раз, говорят, на какую кнопку ты хочешь его поставить на данный момент. Потому что у меня их несколько. А я хочу поставить на Fire. Я хочу поставить на Fire, Save. Все. И он у меня сохранился на кнопке Fire. А ну-ка посмотрим, сохранился или нет. То есть он сохранился. Простите, кажется, мне гитара немножко расстроена, не настроил. Ну, неважно. Теперь давайте сделаем вывод, почему именно вот эта вот сцепка, которая показывает, самая лучшая вещь для начинающего гитариста. Ну так вот, для начинающего гитариста, особенно для начинающего, такая вещь будет очень необходима по той самой причине, что ему не надо заморачиваться с настройкой вот этих вот сложных всяких инструментов. Если ему захочется что-то проэкспериментировать, он всегда может их промотать, проэкспериментировать. Ему не надо ничего загружать на компьютер. Ему не надо выставлять эту линию из усилителей там, или чего-то еще. Ну, у меня, допустим, большой экран на разворачивающемся фолде моем, но вы можете и на телефон это загрузить, если вас устраивает, или вы можете вообще это загрузить на ваш планшет, и иметь большой планшет и там что-то переписать. Кстати, софтвер работает очень хорошо. Почему? Я вам сейчас скажу. Потому что Positive Grid до того, когда она начала выпускать вот эти вот колонки, всякие свистки, наушники и так далее, оно занималось именно софтом. Софтом для студий. Оно пошло оттуда. И по этой самой причине софт и соединение у нее просто на самом высочайшем уровне. Для профессионального, наверное, гитариста или для профессиональной группы, наверное, это не совсем подойдет, а хотя может и подойдет. Но для таких, как я, которые хотят просто там что-то извлекать из гитары для собственного удовольствия, без заморочек, эта вещь самая хорошая. Почему я вам это говорю? Потому что я снова вам скажу, что я прошел через многое, чтобы прийти вот к этой связке. Притом, если вы, как я, имеете несколько кабинетов или как Positive Grid, вы можете и очень нормально подсоединить сейчас вот этот вот свисток к другой, подсоединить снова к программе, и на другом использовать будет звук точно такой же, просто он будет, допустим, более сильнее, если это большой комбик. Естественно, эта программа не будет работать с другими комбо усилителями, только с Positive Grid. Вы сможете скачивать эти пресеты только когда вы имеете какой-то из девайсов Positive Grid. Что еще очень хорошо, что даже купив наушники, которые я показывал на распаковке, вы все равно сможете пользоваться этой программой, загружать пресеты и без лишних заморочек наслаждаться игрой на гитаре. А что нам нужно для того, чтобы играть на гитаре, научиться, я вам покажу в следующем видео. Следите за моим видео, поставьте лайк, нажмите на колокольчик, подпишитесь на него обязательно, чтобы вы не пропустили следующее видео. А в следующем видео мы разберем обязательно не только как мы будем извлекать звук и где мы будем брать эти настройки для звука более просто. А самое главное, я вам покажу лучшую программу
для обучения и для игры на гитаре. Лучшую по всем версиям. Я не нашел ни одного минуса у этой программы. Я ей пользуюсь уже достаточно давно. И я считаю, что она лучшая программа для того, чтобы научиться играть на гитаре. Притом там официально вы платите один раз за эту программу, не очень большие деньги. И научитесь играть на гитаре достаточно быстро или медленно, но вы будете видеть значительный прогресс, когда вы будете использовать гитару, комбо-усилитель Positive Grid, звуки, которые, или пресеты, как их называют, которые вы будете подгружать, и то, что я вам расскажу в следующем видео. Следите за моими выпусками. Спасибо вам за то, что вы поставили лайк. Еще раз прошу вас, подпишитесь на мой канал. Таким образом, больше людей узнает, как делать все просто в сложных ситуациях. Заранее спасибо. До новых встреч.